Сегодня стало известно, что в Баренцевом море российские военные обнаружили незваного гостя. Предположительно, американскую подлодку. Это произошло 2 дня назад в приграничных водах. В главном штабе ВМФ сделали вывод, что, скорее всего, это была субмарина класса «Вирджиния» ВМС США. Она покинула акваторию через полчаса после того, как в ее сторону отправили корабельную противолодочную ударную группу и самолет Ил-38.